предприниматели, чтобы меньше и меньше и чтобы и шли к ним, работали за какую-то поклевку на их заводы, на их предприятия, не выгоненные на малый и средний бизнес в нашей стране. И поэтому мы сегодня здесь и мы предупреждаем власть, что у них это не получится. Мы все равно выживем, мы все равно будем развивать и мы все равно будем отстаивать наши с вами интересы. Так, сьогодні ми не були в Україні, ми постійно стикаємося з несправедливістю проти підприємців. У Львові це ситуація, коли будинок проспілки ринку чи магазин, який розміщена на спілка ринку, просто можна вночі взяти і краном, викинути з території ринку. Одесі це побиття підприємця. Бо цілій Україні шириться ставлення до підприємця як другосортної особи. Ми на сьогоднішній день можемо дуже чітко з вами скандувати. Припиніть фіктивне підприємництво! Припиніть фіктивне підприємництво! Припиніть відтивне підприємництво! Припиніть відкрине підприємництво! Припиніть відтивне на на, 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 на територіальним громадам! <свят> Верніть народну власність народу України! Да. Верніть народну власність народу України! Верніть народну да. власність народу України! Верніть народну власність народу України! Конституцію в дію! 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 Мабуть, найбільш рішучі дії показали в последние дни властные підприємці. Я прошу до слова пани Наталью Сарафу. Одеса. Да, да. Да. Давай я перезвоню, я сейчас выступать буду. Добрый день, уважаемые коллеги, друзья. Одесса приветствует вас. Сегодня мы здесь э, представляем шесть рынков от города Одессы и Одесской области. Это знаменитый рынок Привоз, рынок Малиновский, рынок Куяльник, рынок Остров, рынок Столбовой, рынок Малиновский, я, я, я уже называла. Старокодный рынок еще. Значит, э, как и все вы, мы за время независимости стали маленькими инвесторами своей страны. Мы вложили свой небольшой капитал в свои рабочие места и создали свой бизнес. Мы также создали рабочие места для сотен других предпринимателей. И что произошло за это время? Наш бизнес не узаконен, наши деньги не узаконены, наши торговые места не имеют правоустанавливающих документов. И э, в результате этого у нас э, нет будущего. Нашего бизнеса нет будущего. Мы не уверены в завтрашнем дне. Значит, э, кроме всего прочего, вот в Одессе функционируют 53 рынка. 27 из них функционируют без правоустанавливающих документов. Это все э, значит, стало возможным в результате тотальной коррупции. Тотальной, по всей вертикали власти. Значит, какая ситуация, вкратце э, расскажу вам... Э, на рынках Одессы. Значит, э, ситуация полностью вышла из-под контроля власти с э, всех уровней и городская и областная не реагируют на решение э, тех проблемных, острых проблемных вопросов, которые сегодня перед ними поставили предприниматели. А предприниматели сегодня хотят одного: они хотят вернуться в законное поле работать в правовом поле, имея на руках договора аренды, имея экономически обоснованную арендную плату и экономически обоснованные тарифы на услуги. Они э, хотят платить деньги через э, э, кассы и э, через банковские учреждения для того, чтобы пополнять бюджеты всех уровней. Но сегодня эти простые, казалось бы, требования для Одессы являются невыполнимыми. К примеру, на рынке привоз сегодня нет структуры, которая имеет право заключать с предпринимателями договора, нет хозяйствующей структуры, потому что фирма, которая вывела из коммунальной собственности за 127 миллионов гривен рынок привоз, отдала его просто на ответственное хранение другой фирме, инвестору, и эта фирма не имеет права заключать с предпринимателями договора. Кроме этого, договора заключать просто не на что, потому что объекты, которые построены на рынке, не узаконены на них нет правоустанавливающих документов. Аналогичная ситуация и на других рынках. На рынке остров, например, еще 30 декабря прошлого года предприниматели должны были лишить рабочих мест в нарушении постановления Кабмина 868 29 июля. Мы, предприниматели, тогда в количестве 600 человек поднялись на защиту своих мест и благодаря этому... Благодаря этому рынок продлил свое существование еще на год в соответствии с постановой. Но 30 декабря 2012 года люди снова останутся без средств существования, потому что их рынок собираются закрыть и строить на их месте стоянку. Староконный рынок тоже был выведен из коммунальной собственности.